par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit. Аллилуйя. Сегодня очень замечательный день. Aujourd'hui, c'est un jour merveilleux. Сегодня день рождения церкви. Aujourd'hui, c'est l'anniversaire de l'église. И церковь — это твое день рождения сегодня. Et l'anniversaire de l'église, c'est également ton anniversaire à toi. И я попрошу, кто рядом с тобой сейчас стоит. J'aimerais te demander, celui qui est à côté de toi, Как полагается на день рождения, поздравь его и скажи 5 поздравлений, благословений, добрых слов рядом стоящим. comme cela se doit, trouve la personne qui est à côté de toi. 3-5 mots Поздравь его с днем de рождения, souhaiter bon благословений, anniversaire. Bon посей anniversaire. добрые слова сегодня. Аллилуйя, Господь. Мы благодарим Тебя за этот день. Merci Seigneur, nous te remercions pour cette Также journée. сегодня день рождения церкви, он совпал с Днем Благодарения. Et aujourd'hui, la fête de l'église, la date correspond également à la date de la fête de l'action de grâce. Знаете, часто его кто-то, этот праздник, ждет как подведение итогов, что было в этом году. Et comme d'habitude, il y a des autres qui attendent que ce jour, on fait le résumé de ce qui s'est passé les années passées. Но чаще мы, когда приходим в этот день, в нашем сердце благодарение, то, что Бог сделал за этот год. Et souvent, quand nous venons dans nos cœurs, nous sommes remplis de remerciements de ce que Dieu a accompli dans nos vies pendant l'année passée. Я знаю, на какие-то молитвы Он ответил, что-то до сих пор не отвечено в нашей жизни. Et je sais, il y a certaines prières qu'il a répondues, à d'autres prières, peut-être qu'il n'a pas encore répondu. Но на этом месте сегодня я прошу, чтобы мы открыли наши сердца, чтобы благодарить. Et à cet endroit, j'aimerais que nous ouvrons nos cœurs pour remercier l'Éternel. И если тебе сейчас тяжело благодарить, Et si c'est difficile pour toi de lui dire merci, я предлагаю тебе принести сегодня жертву хвалы. et je te recommande d'apporter l'offrande d'adoration. Это есть такое понятие в Библии жертвы хвалы. Когда нам тяжело, но мы славим Господа, Бог, Он обязательно приходит в эту ситуацию в Et твоей selon la жизни. Bible, quand tout est difficile, nous n'arrivons pas à l'adorer, apporte l'offrande de l'adoration. Le Seigneur répondra. И мы сейчас начнем молиться. И первое, что мы начнем, начни благодарить. Вспомни, что Бог сделал в твоем сердце сегодня, в твоей жизни. Благодари даже, что еще не сделал, уже с верою, как будто Он это уже сделал. Et remercie le Seigneur pour tout ce qu'il a fait dans ta vie. Et ce que tu ne te rappelles pas non plus, rappelle, demande, dis-lui merci. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Мы прославляем Твое святое имя, Господь, и просим, чтобы Ты действительно благословил сегодня это служение. Мы пришли сегодня к Тебе, сегодня день рождения церкви, сегодня день благодарения, Господь, и мы благодарны Тебе. Господь, у нас каждый раз должно быть благодарение в сердце, как будто даже если нам тяжело, даже если мы что-то не понимаем, мы благодарим Тебя за наши семьи, мы благодарим, что наши дети, они здоровы. Мы благодарим Тебя, Господь, за город, страну, где мы живем. Мы благодарим, что у нас есть руки, ноги, чтобы трудиться, Господь. Мы благодарим Тебя, Божий Святый, за Твое Слово. И, конечно, мы благодарим Тебя за Твоего Сына. Мы благодарим за крест Голгофы. Мы благодарим Тебя за ангелов. Мы благодарим Тебя, Господь, за Твою благодать и милость. То, что Ты делал, то, что Ты делаешь и будешь делать в нашей жизни. Господь, то, что было вчера, уже не вернешь. Это прошлое, Господь. То, что будет завтра, оно не наступило. Мы все это доверяем Тебе. Но есть сегодня день и сейчас. Господь, я прошу, чтобы каждый вспомнил в своем сердце. Пусть проведи этот год, Господь, и прошу, чтобы там, где тяжело хвалить, даруй благодати. Обогати надеждой в Духе Святом во имя Иисуса Христа. Господь, мы благодарны Тебе, Божий Святый, за все. Мы благодарны, что мы живы. Мы благодарны, Господь, что мы здоровы. Мы благодарны Тебе, Господь, что у нас есть будущность и надежда. Потому что в Библии написано, что Твоя воля, она благая, совершенная и угодная. И Твои намерения для нашей жизни, а не для того, чтобы дать нам будущность и надежду. И мы призываем кровь Христа на сегодня, на сегодняшнее служение, на пастора, на слово, на прославление. И, Господь, благослови это время, Дух Святой, чтобы мы могли сегодня прославить искренне Тебя и прийти во святое святых. Мы благословляем город, благословляем все церкви и служения, которые приходят сейчас в этот момент, Господь. Мы благословляем начальство и власти, и да будет все по воле Твоей, потому что Ты, Господь, всесилен, Ты независим, Господь,
Ты поставляешь царей, и Ты убираешь царей, Господь. Потому что Ты царствуешь в человеке, Господь. Во имя Иисуса Христа. И, дорогая церковь, Bien, chère Église, у нас есть все, чтобы славить Господа. nous avons tout pour adorer l'Éternel. В псалме написано, все дышащее да славит Господа. Dans le psaume, il est écrit que ceux qui respirent, qu'ils adorent l'Éternel. Там написано на тимпанах громогласно. У нас есть барабаны. Ils ont dit, avec tous les instruments que vous avez, nous avons avec У nous нас le есть captable. гусли, у нас есть псалтырь. Это гитара и клавиша. Nous avons la guitare, nous avons У нас l'instrument есть musical. наши руки, это тоже наши кимвалы Nous avons громогласные. également nos mains que nous pouvons Мы adorer сейчас будем l'Éternel. прославлять нашего Господа. Maintenant, nous allons adorer notre Seigneur. Аминь. Не слышу аминь. Je ne vous entends pas. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Нашего поклонения к Тебе, Господь. Аллилуйя! Давайте Аллилуйя. еще больше воздадим Господу Nous allons славу. encore acclamer, rendre gloire à Dieu. Господь, спасибо Тебе, Ты достоин большей славы, Господь. Боже, мы прославляем Тебя в этом дне. Господь, мы прославляем Тебя этим воскресным утром. Мы говорим спасибо Тебе, Господь. Мы воздаем Тебе всю славу и честь. Мы возвеличиваем Тебя на этом месте. Мы благословляем Твое святое имя. Мы благодарим Тебя, Господь, за все. Ты сказал, за все благодарите. И мы благодарим Тебя за все. За каждый этап в нашей жизни. На каждый период. За каждую возможность. За каждое испытание. За каждую радость. За каждую трудность. За слезы. За счастье. За здоровье. За мир. За любовь. За семьи. За церковь. За страну. За город. Мы благодарим Тебя за все. И мы говорим Тебе, будь прославлен наш Господь. Будь прославлен наш Sois Господь. glorifié notre Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Вы знаете, сейчас, когда мы пели, я подумала, что Бог достоин славы вне зависимости от обстоятельств моей жизни. Vous savez, quand nous avons chanté, j'ai compris que Dieu mérite la gloire, peu importe les circonstances dans ma vie. Он альфа и омега, Он начало и конец. Il est alpha et oméga, il est le début et la fin. И из поколения в поколение мы преклоняем перед Ним свои колени. De génération en génération, nous inclinons nos genoux devant lui. Мы выбираем славить Его, когда нам трудно и когда нам радостно. Nous choisissons de l'adorer, même quand nous sommes dans des difficultés ou quand nous sommes dans la joie. В этом и проявляется наша с вами верность и посвящение Богу. C'est en cela que révèle notre fidélité à notre Dieu. Поэтому я прошу тебя сейчас там, где ты есть, Je te demande, là où tu te trouves actuellement, закрой свои глаза ferme tes yeux и попробуй найти 5 причин et il faut essayer de trouver la raison без обращения внимания на твою ситуацию сегодня в жизни. Ne prête pas attention à ta situation actuelle. За что ты хочешь сказать Богу De спасибо? quoi tu veux dire merci à Dieu. Сделай это по вере. Fais ça par la foi. Может быть, ты скажешь Ему спасибо за то, что в будущем произойдет в твоей жизни, Peut-être tu vas lui dire merci pour ce qui va se passer avec toi dans le futur. за то, что уже было, Du fait qu'il y a déjà quelque chose qui a été déjà fait. за то, что сейчас ты слышишь это послание. Du fait que tu entends ce message maintenant. Ты снова здесь. Tu es encore ici. Боже, спасибо Тебе. Seigneur, nous te remercions. Спасибо Тебе. Merci. Спасибо Тебе. Merci Seigneur. Мы поздравляем вас с днем рождения церкви. Nous vous souhaitons bon anniversaire, l'anniversaire de notre église. Нашей церкви сегодня 9 лет. Nous avons maintenant 9 ans. Вы можете присесть. Vous pouvez vous asseoir. Мы рады приветствовать всех тех, кто сейчас здесь, сегодня с нами. Et nous sommes contents de saluer ceux qui sont maintenant avec nous. Мы приветствуем всех тех, кто был с нами сначала. Nous saluons également ceux qui étaient avec nous depuis le début. Мы приветствуем тех, кто присоединился в середине пути. Et nous saluons également ceux qui se sont ralliés avec nous
И мы приветствуем тех, кто сегодня здесь впервые. Добро Nous пожаловать. saluons également ceux qui sont ici pour la première fois. Vous êtes les bienvenus. Это не только моя церковь или твоя, Ce n'est pas juste mon église ou bien ton église. это церковь Божья. C'est l'église de Dieu. А значит, она наша. Ça veut dire que c'est notre église. И независимо зависимости от момента, когда ты присоединился, мы здесь в доме нашего Отца. Peu importe le moment là où tu t'es rallié à l'église, nous sommes dans la maison de notre Père. Мы приветствуем всех тех, кто присоединился к нам онлайн. Nous saluons ceux qui se sont connectés en ligne Мы avec nous. благословляем всех, кто будет смотреть это после. Nous bénissons ceux qui vont regarder par la suite. Пусть слава Божья умножается в вашей жизни. Et que la gloire de Dieu se multiplie dans votre vie. Также сегодня день благодарения здесь, в Канаде. Aujourd'hui également, c'est le jour de l'action de grâce au Canada. Нам всегда есть за что благодарить Бога. Nous avons toujours de quoi remercier Dieu. Если даже вспомнить историю Иова, он нашел в любой ситуации, когда благодарить Бога. Même si on se rappelle de l'histoire de Job, il a trouvé des situations pour lesquelles il pouvait dire merci à Dieu. И пусть в наших с вами сердцах всегда будет место для благодарности. Et que dans nos cœurs, qu'il y ait toujours la place pour le remerciement. А мы приготовили для вас небольшое видео поздравления. Nous avons préparé pour vous une vidéo. Поэтому прошу ваше внимание на экраны. Не судите строго, но разделяйте нашу радость. Здравствуйте, меня зовут Интизар. И в этом году Бог сделал чудо. Я сама из Украины, и мы с мамой бежали от войны. Из города Харьков. Мы жили неделю под бомбами, в подвалах, но чудным образом Бог нас вывел и привел в Канаду. Обеспечил от начала и до конца наш путь, дал здесь церковь, мы нашли друзей, ходим на курсы, учим язык, и Бог действительно все усматривает, обеспечивает и направляет. И это действительно чудо, что мы живы. Мы можем быть в Доме Божьем и свидетельствовать о Его славе. Меня зовут Ольга Пономаренко. Я бы хотела поблагодарить и прославить Бога за все, что Он сделал в моей жизни в этот год. Он сделал так, что большая часть моей семьи здесь со мной в Канаде. И я благодарю Бога за мужа, которого Он мне дал, потому что если бы не его поддержка, ничего бы этого не получилось. И я благодарю Бога за все, что Он мне дал. И благодарю за мужа, которым Он меня благословил. Я хочу поделиться с тобой радостью, засвидетельствовать о том, как в этом году Бог благословил меня поездкой на родину. 10 лет я не видела моих родных, мою семью, и в этом году чудным образом Бог все устроил. Я смогла с ними увидеться, обнять их. И просто я хочу рассказать об этом и поделиться. Верьте, молитесь, и Бог обо всем позаботится. Я рада, что и благодарна Господу, что у меня появилась собака. Я всегда мечтала о собаке. Знакомьтесь, это Макс. Merci beaucoup, Seigneur, en cette belle année 2022. On m'a donné un siège particulier à la première rangée. J'ai pu de mes yeux voir les bénédictions que Dieu donne à tous ceux qui arrivent ici à l'Ukraine. Toutes les ressources disponibles, les appartements, tout ce qu'ils ont besoin. Vraiment, wow. Merci, Amen. Saint-Esprit. Так как учителя учил вас, мы получили поручение от Господа, написано в Матфея, идти по всему миру и крестить людей во имя Отца и Сына и Духа Святого. Мы крестим тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. Dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Метр 25. Скоро будет 70. Seigneur, c'est une nouvelle étape dans leur vie, une étape sérieuse. C'est pas une blague, Seigneur, Церковь от семьи Сидельниковых, поздравляем тебя с 9-летием.
Да, и на самом деле желаем, чтобы каждое собрание было посещаемо Богом настолько, чтобы каждый человек уходил из церкви измененный, обновленный, наполненный присутствием Бога. Пусть Бога в церкви будет еще больше, и просто церковь пускает корни как можно глубже, чтобы укреплялась, и каждый человек также укреплялся в Боге. Аминь. Любим вас, благословляем вас и верим, что обязательно скоро увидимся. Да. С Богом. И мы здесь и хотим говорить спасибо Господу, хотим свидетельствовать о том, что Бог остается верным. Бог благословляет, Бог дает все. И вы должны быть верны. Есть путь, который надо пройти, есть какие-то испытания, какие трудности, которые надо понимать. Они всегда будут, есть, но Бог нам дает мудрость, как пройти это. Да, понятно, что все хотят, чтобы было без этого. Такого не бывает. Оно всегда будет. Но держитесь. Господь — это наша радость, наша сила. И Он всегда с нами, никогда нас не покидает. Если что-то даже выглядит, как будто Его рядом нет, Он всегда с нами, Он верный и помогает все пройти, помогает выстоять. Поэтому я желаю всем выстоять до конца в вере. Потому что цена заплаченная. Аллилуйя. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу, дорогие друзья, дорогие братья и сестры. Gloire à Dieu, bien-aimés, chers frères, chères et sœurs. Бог верный, и Он с нами. Dieu est fidèle et il est avec nous. Пожалуйста, если есть места, если есть люди в коридоре, они могут зайти. Et s'il vous plaît, de la place ici, s'il y a des gens qui sont au corridor, ils peuvent rentrer. Есть места, тут еще места есть впереди, можно, Руслан, можно, тут есть 4, то есть места есть, можно зайти, пожалуйста. Il y a de la place devant, vous pouvez avancer s'il vous plaît. Места есть. Приветствую те, которые первый раз у нас здесь в церкви. Je salue ceux qui sont venus pour la première fois chez nous dans l'église. Приветствую те, которые уже какое-то время ходят. Et nous saluons également ceux qui sont avec nous depuis un certain temps. И те, которые довольно долго ходят. Et ceux qui sont là depuis longtemps. Поздравляю всех вас. Je félicite tout un chacun d'entre vous с Днем Благодарения. Avec le jour de l'action de grâce. Это праздник. C'est une fête. И это прекрасное время нам все вместе. C'est un très bon temps d'être ensemble. Amen. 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 И мы в христианской церкви Слово жизни города Монреаль. Nous sommes dans l'église Parole de vie Montréal, de vie à Montréal. И хочу вам сказать добро пожаловать. J'aimerais vous dire que vous êtes les bienvenus. Добро пожаловать. Vous êtes les bienvenus. Мы в Доме Божьем. Nous sommes dans la maison de Dieu. Дом Божий — это тот дом, который открыт для всех. La maison de Dieu, c'est la maison qui est ouverte pour tout un chacun. Дом Божий — это тот дом, который открыт для всех, независимо от рас, возраста, принадлежности и так далее, социального ранга. Дом Божий открыт для всех. La maison de l'Éternel est ouverte pour tout le monde, peu importe la race, le rang social, de quelle confession que tu as. Это то место, где мы все являемся детьми одного и того же Отца. C'est l'endroit là où nous tous, nous sommes les enfants d'un seul même Père. И наш Отец et notre Бог. Père, c'est Dieu. Амен. Amen. Если можно, дети, вот как-то, может быть, они очень громко говорят, мне очень слышно. Если можно их, третий ряд там, или можно легче будет. Или они, Вы можете тихо, да, мои друзья? Да? Спасибо большое, спасибо вам большое. Хорошо. Нормально. Все хорошо. Хорошо. Так что с праздником еще раз каждому из вас. Je vous dis encore à chacun de vous, bonne fête. День благодарения. L'action de grâce. И также нашей церкви 9 лет. Et également, notre église a maintenant 9 ans. И буду делиться с вами словом. Et je vais partager avec vous la parole. Потому что где бы ни был Иисус Христос, peu importe là où Jésus était, важно всегда было слово. Il était toujours important de partager la parole. Конечно, слава Богу за все, что может происходить около.
Bien sûr, gloire à Dieu pour tout ce qui peut se passer tout autour. Nous devons comprendre qu'en réalité, la parole de Dieu doit être toujours au centre de la vie de l'Église. Peu importe l'Église, la parole de Dieu doit être au centre. C'est important. C'est pas le fait que les gens se sentent bien ou pas. Mais la parole de Dieu. Parce que de la parole de Dieu, nous allons avoir des réponses à nos besoins. Nos besoins ne sont pas changés par les besoins d'autres personnes. C'est Dieu qui répond à nos besoins. Voilà pourquoi je vais partager avec vous la parole. Et le thème de la prédication d'aujourd'hui. Et les 9 autres, où sont-ils? Et les 9 autres, où sont-ils? Bien sûr que je vais partager avec vous de l'histoire que vous connaissez certainement. Et je suis convaincu que si tu vas suivre attentivement, tu vas souligner quelque chose pour toi. Et nous lisons avec vous l'évangile de Luc, le chapitre 17, à partir du verset 11 au verset 19. Je lis. Jésus prend la parole. Luc 17, 11. Jésus se renda à Jérusalem, passa entre la Samarie et la Galilée. Comme il entrait dans un village, 10 lépreux vinrent à sa rencontre, se tenant à distance. Ils élevèrent la voix et dirent: Jésus, Maître, aie pitié de nous. Et dès qu'il les a eu vus, il leur dit: Allez vous montrer au sacrificateur. Et pendant qu'ils y allaient, ils arrivèrent qu'ils furent guéris. Et l'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Jésus, prenant la parole, dit: Les 10 n'ont-ils pas été guéris? Et les 9 autres, où sont-ils? Ne s'est-il trouvé que cet étranger pour revenir et donner gloire à Dieu? Puis il dit: Lève-toi, va, ta foi t'a sauvé. Amen. Amen. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Et voilà. C'est une histoire que nous connaissons tous. Jésus va à Jérusalem. Sur le chemin, il y a 10 lépreux qui se sont trouvés de loin. Ils ne sont pas éloignés de Jésus parce qu'ils voulaient que ça soit et ils étaient à distance de Jésus, c'est parce que ça a été établi de la sorte. Ils étaient au moins à 100 mètres de Jésus. Et c'est comme ça qu'il a été établi dans la loi. Et cela est écrit dans le livre de Lévite, le chapitre 13.
человек, который был прокаженный, qu'une personne qui était un lépreux должен быть находиться вне стана, то есть вне города. ne devrait pas se trouver dans la ville, il devait être à l'extérieur. И понятно, что у них была жизнь ужасная. Et bien sûr qu'ils avaient une vie misérable. Потому что они начали жить только на подаянии. Parce qu'ils vivaient seulement de ce que les gens leur donnaient. Они не имели права приходить в город. Ils n'avaient pas le droit de venir dans la ville. И даже чтобы обращаться к кому-то даже издалека, они должны быть на большое расстояние и даже кричать. Et même s'ils devaient parler avec qui que ce soit, ils devaient être à une certaine distance et ils devaient crier pour qu'on les entende. И они должны кричать нечистый, нечистый, то есть чтобы знать, чтобы говорить от себя, что это мое состояние такое, я нечистый. Ils devaient d'abord crier disant que impur, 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 pour que la personne comprenne que le statut de cette personne c'est une personne qui est impure. И когда эти люди увидели издалека Христа, et quand ces lépreux ont vu de loin Jésus-Christ, он не был один, конечно, с учениками своими. Il n'était pas seul, bien sûr qu'il était avec les disciples. И они, конечно, начали кричать. Ils ont commencé à crier. Но они только не начали кричать только нечисто, как должно было кричать. Ils n'ont pas commencé à crier impur comment ils devraient crier. Но они как-то начали кричать по-другому. Ils ont commencé à crier d'une autre manière. Они начали кричать. Ils ont commencé à crier. Иисус, учитель, помилуй нас. Jésus, en maître, aie pitié de nous. Другими словами, им было известно, кто такой Иисус. En d'autres mots, ils savaient qui était Jésus. И если я иду немножко дальше, et si je vais un peu plus loin, мы прочитали с вами, что человек, который вернулся, он был или племянник. Et ce que nous avons vu avec vous, la personne qui est revenue dire merci, c'était un étranger. И о других не сказано, кто они. D'autres personnes, ça n'a pas été révélé qui sont. Мы можем допустить, раз указывает, что другой он иноплеменник, мы можем допустить, что, скорее всего, другие они были евреями. Nous pouvons nous permettre de comprendre que si on a cité, il y a un des lépreux qui était étranger, les autres étaient certainement des juifs. Иисус, Jésus, отправляет их показаться священникам. Leur envoie aller voir le sacrificateur. Почему показаться священникам? Pourquoi aller devant le sacrificateur? Опять в книге Левит. Encore dans le livre de Lévite. Было приписание. Il a été établi. Что люди, которые, как я говорил об этом, люди, которые были прокаженными, они должны жить вне города. Les lépreux devaient vivre à l'extérieur de la ville. Но если случалось так, что Бог миловал и они исцелялись, et si se faisait que Dieu avait fait grâce, que eux ils étaient guéris, они должны были прийти явиться священнику. Ils devraient venir devant un sacrificateur. Amen. Amen. Об этом написано книга Левит. Et cela est écrit dans le livre de Lévite. Это в 14 главе. Le chapitre 14. Поэтому, voilà pourquoi, священник, le sacrificateur, знаете, когда я читал об этом, когда я готовился, еще утром, еще когда я продолжал готовиться, я увидел одну вещь интересную. Vous savez, quand j'étais en train de préparer, quand j'ai lu cette histoire, même ce matin, quand je relisais encore, j'ai vu une chose intéressante. Всем людям, toutes les personnes, никто не подходил к прокаженному. Personne ne pouvait s'approcher d'un lépreux. Он был вне города. Le lépreux était à l'extérieur. Но написано там, mais il est écrit ici, что если прокаженный становился лучше или хорошо, или он исцелялся, il est écrit que si le lépreux était guéri, то должны были привести его. On devrait l'apporter. И священник должен был взять его, et le sacrificateur devait le prendre, пойти и все удостовериться, как он. Et aller et confirmer comment il a été guéri. То есть, другими словами, Бог думал о всех остальных, чтобы они не заболели, но священник – это твой долг. Et on peut dire que Dieu a tout fait pour protéger les autres, mais toi le sacrificateur, c'est ton devoir d'aller devant ce lépreux. Tu devais le prendre, sortir avec lui de la ville. Только там масло, капа, там зарезать, там горлицу, там бросить. То есть там была целая процедура, но ты непосредственно как священник, ты имел приказ, ты с ним оставался. Et là-bas, il y avait une certaine procédure qu'il fallait respecter. Toi, en tant que sacrificateur, tu devais toucher ce lépreux. И второй человек, который так или
иначе имел связь с этим прокаженным. Et la deuxième personne qui était en relation avec ce lépreux. Это человек, который приводил его к священнику. Et c'était la personne qui l'a porté chez le sacrificateur. Точно так же, знаете, как бы образно говорю. Et c'est de la même façon quand nous disons à l'image. Когда мы помогаем людям прийти ко Христу. Et quand nous aidons les gens à venir à Jésus-Christ. Есть наша ответственность в том, за их состояние. Il y a notre responsabilité par rapport à leur Но с другой стороны, de l'autre côté, священник также, le sacrificateur de la même manière, хочешь не хочешь, que tu le veux ou pas, хочешь не хочешь, que tu le veux ou tu ты le veux pas, будешь в этих грязях, в этих проблемах, в этих ситуациях, ты в этих вещах войдешь. Et tu rentreras dans toute cette saleté, dans ces problèmes, dans ces péchés, tu vas également rentrer. Но важно, чтобы ты ходил в чистоте, в святости. Mais il est important que tu marches Чтобы la не sainteté et la остаться в pureté, этих ситуациях pour сам. que tu ne demeures pas dans ces situations. Я нигде не читал, что священник заразился. Je n'ai jamais lu que le sacrificateur était infecté par la lèpre. Я не читал. Je n'ai pas lu. Может быть, но я в Библии не вижу это. Dans la Bible, je n'ai pas vu ça. Другими словами, En d'autres если mots, ты как священник toi comme sacrificateur, оставался верным Богу, tu demeures fidèle à делал Dieu, все, как по предписанию было указано Богом, fais comme ce que Dieu a demandé de faire, то ты мог, совершая свое служение, проверяя этого, как его, прокаженного, et toi en accomplissant ton ministère, en vérifiant ce lépreux, ты оставался здоровым. tu demeurais en santé. Amen. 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 Поэтому служитель Божий, Voilà pourquoi le serviteur de Dieu, христианин, chrétien, ты не должен бояться болезни и так далее, и так далее. Нет, ты должен стоять в вере в Слове Божьем. tu ne dois pas craindre la maladie, tu dois demeurer fidèle dans la parole de Dieu. Ты должен бояться служить людям. Et tu ne dois pas У avoir них peur такие проблемы. de servir des gens Если qui ont они des problèmes. хотят, допускают тебя, служи. Et si eux te permettent de venir, tu dois les servir. Если не позволяют, оставь их. Et s'ils ne te le permettent pas, tu les laisses. Amen. Amen. Если позволяют, служи им. Si te permettent, tu dois Но les servir. важно, чтобы, служа им, ты не попался в ту же самую ситуацию, как и они. Il est important que quand tu les sers, que tu ne tombes pas dans les mêmes situations qu'eux. Amen. Это важный момент такой. C'est un moment très Поэтому important. священник, Voilà pourquoi le человек, который sacrificateur, призван Богом, la personne qui était он appelée имел par эту Dieu, ответственность. et il avait cette Я responsabilité. это прочитал, думаю, Господи Боже, Quand j'ai lu, j'ai dit, oh Seigneur mon ну Dieu, спасибо. merci à Что toi. тебе еще можно говорить? Qu'est-ce que je peux encore te dire? Amen. Amen. Итак, Et voilà, их было 10. il y avait, И они кричат: Иисус, помилуй нас. il criait, Jésus, aie pitié de nous. Но когда мы читаем в Библии Евангелие, Et quand nous lisons dans la Bible, dans l'évangile, мы видим также ситуацию в Евангелии от Марка, в первой главе. nous voyons également la situation dans l'évangile de Marc, le chapitre 1. Там написано об одном прокаженном. Et là-bas, il en parle d'un lépreux. И если мы прочтем с вами первую главу, 40 и 41, Et si nous lisons avec vous le chapitre 1, le verset 40 à 41, разговор Иисуса Христа с этим прокаженным человеком. nous voyons la conversation de Jésus avec ce lépreux. Иисус говорит: Jésus dit, если хочешь, можешь сделать меня чистым. il dit, si tu le veux, tu peux me rendre pur. Движим состраданием, Господь прикоснулся к нему и сказал: я хочу, будь чист. Ému de compassion, étendit la main, le toucha et dit, je le veux, sois pur. Будь чист. Sois pur. И этот человек сразу же очистился. Et ce lépreux directement a retrouvé la guérison. Я хочу обратить внимание всем нам. Et j'aimerais prêter attention à tout le monde. В этой ситуации que dans cette мы situation, видим непосредственно действие Христа. nous avons vu l'œuvre, l'action de Написано Jésus. здесь, Il est écrit ici что Иисус прикоснулся к нему. que Jésus l'a touché. Amen. Amen. Как великий священник. Comme le grand sacrificateur. Он прикоснулся к нему. Il l'a touché. И он, тут фактически Иисус исполняет Ветхий Завет. Ici, on peut voir que Jésus est en train d'accomplir l'Ancien Testament. Потому что он священник. Parce que c'est un sacrificateur. Он великий священник Иисус C'est le Христос. grand Он sacrificateur. прикасается к прокаженному Il человеку. touche le lépreux. И в Ветхом Завете только священник мог сказать прокаженному, что ты теперь чист. Seulement, dans l'Ancien Testament, il n'y a que le sacrificateur qui pouvait dire à un ancien lépreux que maintenant, tu es pur. Тут есть места свободные. Можно, вот тут есть 2 места свободные. Даже 4 места тут свободные есть. Можно пройти, если можно пройти. Итак,
Итак, Иисус Христос прикоснулся. И он сказал слово. Я хочу быть чист. И этот человек сразу же очистился. Et ce lépreux est devenu pur. Я не случайно повторяю это 2 раза, 3 раза. C'est pas par hasard qu'ils sont en train de répéter 2-3 fois. Когда мы смотрим ситуацию, описанную в Евангелии от Луки в 17 главе, et quand nous regardons la situation qui est décrite dans l'évangile de Luc, le chapitre 17, подобная ситуация, la même situation, но не совсем одинаково. Pas à peu près la même chose. Просто они как бы подобны, потому что мы видим и Христос, и больные, которые связаны с проказой. Et nous voyons que c'est semblable parce que nous voyons et Jésus-Christ et nous voyons la personne qui est atteinte par la maladie. Но здесь мы не видим прикосновения. Mais ici nous ne voyons pas qu'on a touché. Мы не видим здесь. Nous ne voyons pas. Смотрите. Regardez. Мы читаем стих 13, Лука 17, 13. Nous lisons l'évangile de Luc 17, 13. Они кричали, громким голосом говорили, Иисус, наставник, помилуй нас. Ils ont crié, Jésus, aie pitié de nous. 14 стих. Он сказал им, пойдите, покажите священникам. Il a dit, allez-y, montrez-vous chez le sacrificateur. Мы не видим здесь, чтобы Иисус дал им слово об исцелении. Nous ne voyons pas ici que Jésus leur a donné une parole pour la guérison. Если к тому из Евангелия от Марка Иисус прикоснулся и сказал, я хочу очистить. Et si nous avons vu que dans le cas de celui qui était dans l'évangile de Marc, Jésus l'a touché, il a dit, je veux, sois pur. То здесь мы нигде не видим прикосновения. Et nous ne voyons pas que on les Но a мы touchés. видим нечто другое. Mais nous voyons quelque chose d'autre. Мы видим нечто другое. Nous voyons quelque chose d'autre. Которое также может произвести чудеса в нашу жизнь. Et qui peut également apporter des miracles dans notre vie. Amen. Amen. Библия говорит нам, La Bible nous déclare что вера, que la foi, это есть est осуществление ожидаемого est la ferme assurance и уверенность в невидимом. Et une démonstration de ce qu'on ne voit pas. Это есть вера. Et ça, c'est la foi. То есть то, что я не вижу, c'est-à-dire ce que je ne vois pas, я ожидаю. J'attends. И я не просто ожидаю. Je n'attends pas. Я стою твердо, у меня есть убеждение, что точно так и будет. Je demeure ferme et j'ai la conviction que ça va se passer de la sorte. И эти люди, et ces personnes, 10 прокаженных, 10 lépreux, Иисус сказал им, Jésus leur a dit, идите, покажите священникам. Allez, montrez-vous au sacrificateur. Иисус не обещает им ни исцеления. Jésus ne leur a pas promis la guérison. То есть у них есть выбор. Et lui, ils avaient le choix. Просто послушаться, soit juste écouter ce que Jésus a dit, allez-y. Или стоять и ждать, но хоть что-нибудь делай. Ou bien demeurer, attendre, faire quelque chose. Эти 10 прокаженных, et ces 10 lépreux, они послушались. Ils ont fait ce qu'on leur a demandé de faire. Они просто пошли. Ils sont partis. Они просто пошли. Ils sont partis. Мы с вами помним историю Неемана. Nous nous rappelons de l'histoire de Néhéman. Вернее, Нееман, да. Oui, Néhéman. Когда он был тоже, он болел проказой. Et lui aussi, il avait la lèpre. Он был военным, так скажем, полководцем. C'était un chef dans l'armée du Но roi. когда он пришел к пророку, Mais quand il est venu voir пророк даже ему сказал, что делать, иди, окунайся там. Le prophète lui a dit, va, rentre dans cette eau. Он просто отказался. Il a juste refusé. Пришлось его уговаривать. Il fallait qu'on lui parle encore. Здесь, mais ici, в этой ситуации, dans cette situation, эти 10 прокаженных, il y a 10 lépreux послушались. Qui ont entendu, qui ont fait ce qu'on leur a demandé de faire. И они пошли. Et ils sont partis. И они направились именно, как сказал Иисус Христос. Ils sont dirigés comme Jésus leur a dit. Чему эта история учит нас? Et qu'est-ce que cette histoire Что она nous enseigne? показывает? Qu'est-ce qu'elle nous montre? Это Яков об этом говорит. C'est Jacob qui parle de ça. Jacques.
Яков об этом говорит. C'est Jacques qui parle de ça. Вера без дел мертва. La foi sans les œuvres, elle est morte. Amen. Amen. Вера без дел мертва. La foi sans les œuvres, elle est morte. Здесь Ici, их вера проявилась именно в том, что они послушались и они пошли. Ici, leur foi s'est révélée du fait qu'ils ont fait ce qu'on leur demandait de faire. Они послушались. Ils ont fait ce qu'on leur a demandé de faire. И они пошли. Et ils sont partis. И пока они шли, pendant qu'ils partaient, они заметили, они обнаружили, что они ils ont здоровые. remarqué qu'ils étaient déjà guéris. Они обнаружили, что вау, ну мы-то исцелились. Ils ont remarqué, ils ont regardé qu'ils étaient guéris. Это же потрясающе. Et ça, c'est miraculeux, ça. И я хочу немножко остановиться здесь. J'aimerais un peu m'arrêter ici. Драгоценные. Bien-aimés. Простое послушание Слову Божьему творит чудеса. Le fait d'être fidèle à la parole que tu as entendue accomplit des miracles. Обычно мы ожидаем, чтобы на меня возложили руку. Souvent nous attendons qu'on mette la main sur Или moi. чтобы мне какое-то слово сказали. Et qu'on me donne une Или parole. какое-то пророчество передали. Ou qu'on me donne une certaine Послушайте. Послушание Слову Божьему. Послушание. L'obéissance à la parole de Dieu. Есть настоящее благословение. C'est une grande bénédiction. Иисус сказал им. Jésus leur a dit. Иисус это Бог. Jésus c'est Dieu. Иисус сказал им слово. Jésus leur a déclaré Но в une этом parole. слове Mais dans cette parole, ничто не говорилось il y a о том, rien что, qui se disait. потому что ничто не говорилось о том, что они исцелились нет. Il n'y a rien qui se disait qu'ils sont guéris ou pas. Потому что когда человек болел проказой, quand la personne avait la maladie de la lèpre, это священник должен был определить, et c'était le sacrificateur qui devait définir что у этого человека есть проказ. Que cette personne a la lèpre. Не потому что это как-то чешуя там или нет. Именно священник, то его приводили, священник, написано, что осматривал, опять священник, осматривал. Ça veut dire que c'est le sacrificateur qui venait, il regardait cette personne, il l'observait. И там были определенные условия, что если там такое будет, если там такой красный будет, если такой там, то есть там столько всего, когда он прокаженный, тогда пусть он уходит вне города. Et il y avait des critères qu'il devrait observer pour dire que cette personne est impure. Et là, la personne devait être à l'extérieur de la ville. Voilà pourquoi. Знаете, vous saviez? Вы можете говорить, да, ну, это же Иисус Христос. Vous pouvez dire, oui, mais c'est Jésus-Christ. Да, мы с вами. Vous et moi. Сейчас мы имеем Библию уже. Maintenant, nous avons la Bible. Мы знаем, что это Иисус Христос. Nous savons que c'est Jésus. Поэтому, если Иисус нам что скажет, конечно, мы скажем, да, Господь. Oui, bien sûr que si Jésus nous dit, nous allons dire, oui, Seigneur. Ну, я уверен, что не все скажут, да, Господь. Je suis convaincu, c'est pas tout le monde qui dirait oui. Потому что есть люди, для которых Иисус не авторитет. Parce qu'il y a des gens pour lesquels Jésus n'est pas. Поэтому они ничего не скажут. Ils ne diront rien. Для них Иисус, что как Альфред, что я просто ищу, чтобы не говорить что-то имя, ищу имена, чтобы не что-то имя не было. То сказать, что ко мне пастор, я уже ищу. Что Альфонс? Pour eux, il n'y a pas de différence que ça soit Alphonse, que ça soit Alfred. Je cherche un nom pour ne pas dire que le pasteur parle de moi. Vous comprenez? Ничего. Il n'y a absolument rien. Итак. Et voilà. Послушание Слову Божьему. L'obéissance à la parole de Dieu. Иисус сказал, идите покажитесь. Allez-y vous montrer. Поэтому, когда эти люди услышали об этом, voilà pourquoi ces gens ont entendu фактически были две возможности. Il y avait déjà deux possibilités. Первое, можно было подумать, что он сказал, идите, пусть священник кричат, вообще вы больны или нет, откуда я знаю? On pouvait dire qu'allez-y voir que le sacrificateur puisse vous observer pour voir si vous êtes malade ou pas. Moi, je ne savais pas. Вы понимаете, о чем я говорю? Vous comprenez de quoi je parle? Они прокаженные, они кричат, мы прокаженные. Ce sont des lépreux, ils crient, nous sommes des lépreux. Иисус говорит, идите покажите священникам. Allez-y vous montrer au sacrificateur. Второе, почему приходить к священнику? Deuxièmement, pourquoi on venait voir le чтобы sacrificateur? он удостоверил чудо. Et pour que lui, il confirme le miracle. Поэтому voilà pourquoi я склонен верить, je suis du côté de croire, что они именно варианту приняли эти слова. Et ils ont pris la parole selon la deuxième version. И они пошли. Et ils sont partis. И Библия говорит. Et la Bible déclare. Это стихе 15. Et c'est le verset 15. Один же из них, видя, что исцелен, возвратился. L'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas. Громким голосом прославляя Бога. Glorifiant Dieu à haute voix. И пал ниц к ногам его, благодаря его, и это был самарянин.
Et il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Le verset 17. Intéressant. Jésus dit, les 10 n'ont-ils pas été guéris? Comment Jésus savait qu'il y a 10 qui étaient guéris alors qu'il y a un qui est revenu pour dire qu'il est guéri? Il est écrit ici. Un d'eux a vu qu'il était guéri. Jésus comme Dieu, il sait tout. Amen. Amen. Un a remarqué qu'il était guéri. Il est revenu. Mais Jésus dit, il s'est retourné vers les disciples. Il dit, mais ce n'est pas 10 qui a été guéri. Amen. Amen. Pourquoi il y a seulement un qui est revenu? Où sont les autres 9? Je suis également remarqué que celui qui est revenu était un étranger. Et cet accent donne la compréhension que les autres 9 étaient des juifs. Où sont les autres 9? Où sont les 9 autres? Où sont les 9 autres? C'est une question intéressante. Un est revenu pour dire merci. 9 ne sont pas revenus pour dire merci. Regardez un peu le pourcentage. 1 sur 10. On veut poser la question. Aujourd'hui, c'est l'action de grâce. Et nous avons l'avantage par rapport à ces personnes. Parce que toi et moi, nous savons aujourd'hui que c'est le jour de l'action de grâce. Tu sais que moi je suis chrétien, que je ne puisse pas avoir le temps, mais je dois aller quand même. Vous devrez être surpris qu'il y a aussi d'autres chrétiens qui sont demeurés à la maison, sachant que c'est le jour de l'action de grâce aujourd'hui. Et c'est beaucoup plus facile pour nous de commencer à juger qu'ils sont neufs pour qu'ils ne soient pas revenus. Mais ils ne savaient pas que Jésus les attendait là-bas. Vous et moi, nous savions. Les chrétiens savent. Pas juste notre église, d'autres églises également. Ils savent que cette journée est c'est une fête qui a été établie dans l'Ancien Testament. Et quand tous les hommes devaient apparaître devant la face de l'Éternel, ils apportaient à Dieu les dons de ce qu'ils avaient eu de leur récolte pour toute l'année qui venait de s'écouler. Et les gens venaient. Ils venaient au temple. Nous ici, nous avons une situation intéressante. Seulement une seule personne sur 10. Les 9 n'ont pas dit merci. Et comme je parle de 9, je ne peux ne pas dire que nous aussi nous avons 9 ans. Je vais également remercier le Seigneur pour la première année, pour la deuxième année, pour la troisième année, pour la quatrième année, pour la cinquième année, pour la sixième année, pour la septième année, pour la huitième année, et pour la neuvième année. Alléluia. Acclamons pour le Seigneur. J'aimerais dire à Dieu merci. Et comme je parle à l'église, je ne vais même pas parler de notre église. Je m'appelle Prisk. Je viens d'Afrique. Vous avez remarqué la manière dont je marche. Ça va beaucoup. Gloire à Dieu. Et voilà.
октября le 5 octobre 2013 год 2013 началась наша церковь. Notre église a commencé. C'est là où a eu le début de notre église. Это была первая евангелизация, которую мы сделали. C'est la première évangélisation que nous avons fait. Когда группа из нескольких людей, quand il y a un groupe de quelques personnes, начали арендовать помещение, nous avons commencé à prendre louer. Это было не здесь, это было в другом месте. C'était pas ici, c'était un autre endroit. И мы собирались по субботам. Et nous nous réunissons les samedis. Еще раз, чтобы говорить о том, что для Бога любой день, то есть что суббота, что воскресенье, что понедельник служить Богу, мы служим любой день, каждый день. Et ça veut encore dire, pour Dieu, il n'y a pas de différence. On peut servir Dieu le samedi, le lundi. Tous les jours, nous servons Dieu. Но у нас была возможность иметь время по субботам, поэтому мы собирались по субботам. Et nous, on nous avait donné l'heure que nous pouvons y avoir, c'était le samedi. Voilà pourquoi on se réunit les samedis. Я сам покаялся в Украине. Et moi-même, je donne ma vie au Seigneur en Ukraine. В моей стране я был католиком. Dans mon pays, j'étais un catholique. Ну, католиком. J'étais un catholique. Как и вы, такие православные были. Comme vous également, vous étiez des orthodoxes. Ну, я был католиком, но не практикующим. J'étais catholique, mais pas celui qui pratique. Вы поняли, то есть я был католиком. Mais j'étais catholique. И я приехал, когда еще был СССР. Je suis arrivé quand c'était encore l'URSS. Я учился в Черкасах, я там язык изучал. J'ai appris la langue russe à Tcherkassy, dans la ville de Tcherkassy. И после этого après cela, я все время жил в Луганске. Tout le reste du temps, j'étais à Lugansk. И именно в Луганске я уверовал. C'est à Lugansk que j'ai donné ma vie au Seigneur. Я уверовал, конечно, я начал посещать церковь. J'ai donné ma vie au Seigneur. Bien sûr, j'ai commencé à aller chaque fois à l'église. И через время, après un certain temps, в Луганске образовалась церковь Слова Жизни. À Lugansk, il y a eu maintenant comme une filiale de l'église Parole de. Потому что церковь, в которой я покаялся, находится в Красном Луче. Кто знает немножко, в Красном Луче церковь находится. L'église dont j'ai donné ma vie, c'était à Krasnoluch. Это Луганская область, маленький городок, это 60 километров от Луганска. C'est dans la ville, dans la région de Lugansk, à 60 km de Lugansk. Именно там я уверовал. Et c'est là-bas que j'ai donné ma vie au Seigneur. И на самом деле там моя церковь. Et en réalité, c'est là-bas mon église. Там мой пастор. Là-bas mon pasteur. Там я принял водное крещение. C'est là où j'ai été baptisé. Там я прожил крещение Духом Святым. Et c'est là où j'ai eu le baptême du Saint-Esprit. Там я учился в библейской школе. C'est là où j'ai étudié à l'école biblique. То есть там именно я как бы становился как христианин. Et c'est là-bas que je suis devenu, comme on peut le dire, chrétien. И через время, après un temps, из Красного Луча отправили миссионера в Луганск, потому что Луганск областной город. Dans le Krasnoluch, on envoyait un missionnaire à Lugansk parce que Lugansk était une grande ville. Я жил в общежитии. Je vivais dans les appartements des étudiants. Foyer des étudiants. Foyer des étudiants. И поэтому пастор в городе, пастор только меня знал в городе, никого не знал. Parce que dans la ville, le pasteur ne connaissait que moi. Поэтому мы жили в общежитии в моей комнате. Parce que nous vivions avec lui au foyer des étudiants dans ma chambre. Спали на одном диване. On dormait sur le même divan. Клеили афиши вместе с ним. Et nous mettons les affiches ensemble. Тогда не были эти там типа что Facebook там отправляй поделись, не, там было ты ночью встаешь, нормально муку берешь, воду кипятишь с мукой, ты там чуть крахмал, все делаешь, клей. Молодежь не понимает, о чем речь идет. En ce temps-là, il n'y avait pas Facebook, tu envoies des informations. Qu'est-ce qu'on faisait la nuit? On prenait l'eau chaude, on mettait dans la farine, on ajoutait un peu de choses, on remuait pour que ça soit comme la colle et on allait coller les affiches. Я думаю, что наши дети думают, что там нужно, надо пойти купить клей, еще проблема, что ли? Les enfants se posent la question, pourquoi souffrir? C'est mieux d'aller acheter la colle. В магазине не было клея. Parce que dans les magasins, on ne vendait pas la colle en ce temps-là. Поэтому мы с ними и брали наши известные трехлитровые банки. Et voilà pourquoi moi et lui, on prenait les trois bouteilles. Где закрутки помидоры или огурцы. Là où d'habitude on met les tomates, on met les. Видите, свой человек. Vous voyez, c'est votre personne. Amen. Amen. Я, так скажем,
человек с той культуры. Ça veut dire que je suis une personne de cette culture. Amen. Amen. Поэтому я не чужой человек. Voilà pourquoi je ne suis pas un étranger. Ладно, хорошо. Мы клеили афиши, и там церковь образовалась. Et nous avons mis les affiches, et par la suite... Мы видели первую évangélisation, потом люди приходили, и вот таким образом церковь образовалась. Il y a eu la première évangélisation, et puis les gens sont venus, c'est comme ça qu'a commencé l'église. И там я и Богу там начал служить. Et c'est là-bas que j'ai commencé à servir Dieu. Я служил в разных служениях. J'ai servi dans différents ministères. Единственное служение, которое я не служил, это было служение детям. Le seul ministère là où j'ai pas servi, c'était le ministère Écodim. Иногда приходить там что какое-то свидетельство, там что рассказать, но я не был там как в этом служении. А так я был, ну первое служение, которое когда я покаялся, это было мы убирали зал, убирали офис, ну это первое служение, где я вот оказался. Le premier ministère là où j'ai servi, c'est nous nettoyons la salle, nous arrangeons tout. И я также мы охраняли офис церкви. Et nous gardions également le bureau de l'église. Ну я говорю офис такое громкое название, чтобы вы зауважали, знаете. Le bureau c'est juste un gros mot pour que vous respectiez, hein. Ну домик там, знаете, буржуйка, там все, вы понимаете, о чем речь идет. Vous comprenez, une petite maison, il y avait. Поэтому приходилось ночью вставать, жужжалку. Брат, выносить на улице, высыпать в дороге, чтобы там ямы не образовались. Et voilà pourquoi on se réveillait le matin, on prenait, on mettait. Я думаю, что такое жужжалка, вы не поймете. Даже некоторые возможно жужжалку не знают. Да? Вы знаете жужжалку? Ну как это объяснить жужжалку? Как можно объяснить? Да, сгоревший уголь, да. C'est la cendre qui est restée du charbon. Потому что мы охраняли офис, поэтому надо было поставить, чтобы там так и тут огонь не потух, поэтому постоянно ночью спишь, надо встать. Et voilà pourquoi la nuit on se réveillait, on mettait encore. А что пастор, не забыли просто, ну как, настроить отопление, чтобы работать. Quoi, pasteur, on pouvait pas mettre juste régler la température pour qu'il puisse faire chaud là-bas? Нет. Non. Мы жили в других условиях. Nous vivons dans ce temps. И я знаю, что многие себя узнают тоже в том, что я говорю, потому что это наша общая жизнь была такая. C'est notre vie commune. При этом я говорю, и так я говорю, когда я говорю общее, я говорю независимо от стран. Я говорю бывший СССР, все так жили. Peu importe du pays, non pas de l'URSS. И поэтому я служил в разных служениях. Et voilà pourquoi j'ai servi dans différents ministères. Но долгое время я был молодежным пастором и помощником пастора. Pendant longtemps, j'étais le pasteur de la jeunesse et puis j'étais l'aide pasteur. Но одно из потрясающих служений, которое я всегда помню, которое вот просто сегодня в сердце есть, которое я вспоминаю, аж не знаю, что делать. Et il y a un des ministères que quand je me rappelle que j'ai encore à cœur, je sais même pas qu'est-ce qu'il faut faire avec ça. Это было такое служение. C'était ce genre de ministère. Когда в начале года мы всегда собирались с командой пастора. Et quand au début de l'année, l'équipe pastorale on se réunissait. Потому что наша церковь она была базовой церковью в Луганской области. Parce que notre église c'était l'église de base dans la région de Lugansk. И под нашей церковью было 20 церквей по области. Et nous avions 20 filiales dans la région. Поэтому наша церковь отвечала за все эти церкви. Наш пастор отвечал за эти церкви, и я администрировал также, всю эту работу. Voilà pourquoi le pasteur s'occupait de tous les autres 20 églises et moi j'étais l'administrateur également. J'administrais tous ces Потому когда мы собирались, говорили о видении церкви на следующий год. On parlait de la vision de l'église par rapport à l'année prochaine. И знаете, каждый служитель он говорил о своем служении. Et chacun parlait de son ministère. Мы планируем молодежь. Ну, когда мы так собирались, тогда я был молодым пастором, но я помощник, он как бы говорил, то есть я тогда давал ему, мы собираемся то делать, а другие там прославления, мы такие песни, такие программы, театральные служения, там все служения говорили. Et quand on se mettait ensemble, tout le monde parlait de la vision qu'ils avaient pour leur ministère. То есть в каждом служении планировался рост. Dans chaque ministère, ils planifiaient la multiplication. Умножение. Qu'ils se multiplient. Но когда приходило ко мне, et quand ça arrivait à moi, одно из служений, которое я отвечал, un des ministères pour lequel j'étais responsable, это было служение, для которого рост не нужен. C'était le ministère pour lequel on n'avait pas besoin que ça se multiplie. Я отвечал за все похороны в церкви. Et j'étais responsable pour tous les deuils à l'église. Поэтому это служение единственное служение в нашей церкви, где никто рост не хотел. Et voilà pourquoi c'était le seul ministère à l'église que personne ne voulait qu'on puisse avoir la multiplication.
C'est aussi un ministère. Et c'est moi qui étais responsable de ce ministère. Après beaucoup de temps, j'ai étudié bien sûr. J'ai également une formation spirituelle. Et nous avons pris la décision d'immigrer au Canada. Et la question que vous vous posez bien sûr, c'était quand? Merci pour votre question, je vais répondre. C'est en 2011. Nous avons immigré ici. Voilà pourquoi je ne suis pas venu ici comme missionnaire. Je suis venu ici comme un chrétien qui aime Dieu. Je n'ai pas été envoyé comme missionnaire au Canada. Je sais une chose, tout le temps je dis ça à mon pasteur. Je lui disais, si et si les 40 ans je disais à mon pasteur, je connais ma vie. Je disais à mon pasteur, si jamais il arrivait que j'ai 40 ans, que ça me trouvait en Ukraine, j'allais demeurer là jusqu'à la fin de ma vie. C'est ce que je lui avais dit. Il s'est passé que les 40 ans, je les ai fêtés ici au Canada. Mon pasteur ne m'a jamais envoyé comme pasteur dans un autre endroit. J'ai toujours été fidèle. Et pendant que j'étais là-bas, je servais, il y a d'autres frères qui venaient, on les développait, on priait pour eux, on les envoyait comme des pasteurs dans d'autres villes, mais moi je demeurais seulement à Lugansk. Et au début, c'était un peu, ça faisait mal. Je dis je parle encore des 9 qui n'ont pas dit merci, mais moi je remercie pour mes 9 ans. Da. Oui. No crestil, ja prowadził ja też otworzył wodne kreszenie inogda. Ja prowadził wodne kreszenie. Kada pastor ujeżdżał, ja отвечал за церковь. И час как он часто уезжал, в основном я часто отвечал за церковь. Я говорю, Господи, ну другие уезжают, то кого-то туда отправили, то как-то туда отправили, то друзья отправили туда, пастором там, то я. Et je me disais, pasteur, je me disais, Seigneur, comment ça se fait que les frères qui sont venus, je les ai baptisés. Même quand le pasteur n'est pas là, c'est moi qui suis responsable. Comme ils voyageaient beaucoup, c'est moi qui étais responsable. Mais les gens que j'ai aidés, qu'on a prié pour eux, on les a envoyés comme pasteurs dans d'autres villes et moi, on ne m'a jamais envoyé. No, потом я понял. Après j'ai compris. И слава Богу за это. Et gloire à Dieu pour Что cela. пастор мой, он меня очень любил, и он хотел, чтобы я был в его команде. Он ценил меня очень сильно. Et que mon pasteur m'aimait beaucoup, il voulait que je demeure dans son équipe parce qu'il me valorisait beaucoup. Я был важным, как звеньем, да, как звеном, ну, в его команде. J'étais très important dans son équipe. Я не говорю, что я был самым важным, я говорю, я был как и другие, то есть я был важным. Je ne dis pas que j'étais le plus important, mais comme les autres, j'étais important. Поэтому он меня и никуда не отправлял. Voilà pourquoi il m'a envoyé nulle part. Я оставался всегда в церкви. Je demeurais toujours à l'église. И таким и было. Даже когда он уезжал долгое время, я отвечал за церковь, я ездил проповедовать в другие города, ездил. Но я оставался всегда в Луганской церкви. Et même quand il voyageait, je demeurais toujours à l'église. Parfois, j'allais même prêcher dans d'autres églises, mais je demeurais toujours à l'église de Lugansk. Поэтому, когда я уезжал сюда, voilà pourquoi je suis venu ici. И он об этом знал. Et quand tu l'as su cela, что я с ним, конечно, делился всем. Mais bien sûr que je partageais avec lui. Люди об этом не знали в церкви. Les gens ne savaient pas de ça. Но он знал. Mais lui, когда я бумаги делал, все ему говорили, что пастор такая ситуация, так, он был в курсе. Il était au courant de tous mes procédures. То есть я ему не ставил перед фактом. Je lui ai pas mis devant les faits.
J'avais des relations transparentes avec mon pasteur. Transparentes. J'étais une personne que lui comprenait. Il pouvait me voir, il pouvait comprendre que ici je n'ai pas la joie en moi. Et je pouvais le voir également et comprendre que maintenant il ne faut pas toucher le pasteur. Amen. Amen. C'est un moment important. Voilà pourquoi je lui ai tout expliqué. Il savait, il sait, moi je suis un serviteur. Il me dit, prie par rapport à cela. Tu n'es pas envoyé comme missionnaire, mais tu es un serviteur. Là où tu seras, il faudra que tu sers Dieu là-bas. Prie Dieu. Si Dieu te révèle que tu dois commencer une église, n'aie pas peur, commence une église. Mais ne va pas là-bas et n'ouvre pas une église parce que tu es revenu d'un pays là où tu es. Vous voyez la nuance, hein? Je dis, okay. Ils ont prié pour moi, l'église a prié pour moi. Ils m'ont relâché. Когда я говорю о себе, я редко говорю так, даже те, которые давно многие вещи я не знаю, я мало говорю за свою жизнь там, за церковь там, потому что я понимаю, что тут это другая жизнь, другая церковь. Но мне нужно сказать немножко, чтобы люди, которые здесь впервые, возможно, узнали, кто я. Et vous savez, souvent, je n'aime pas parler de ma vie, de ceux qui étaient à l'Ouganda, mais ici, c'est important que je parle pour que les gens qui viennent d'arriver, qui comprennent qui suis-je quand même. Et voilà pourquoi je suis arrivé. Я как христианин, я не почувствовал с первого дня, как я наступил на канадскую землю, все чувствую, что Дух ведет. Да нет. Et comme chrétien, quand je suis arrivé sur la terre canadienne, que comme si l'esprit me conduit, non. Дух никуда не повел. L'esprit ne m'a conduit nulle part. Ничего. Absolument rien. Просто я даже не почувствовал там ни ветер, ничего, ни дуновения, ни волосы дыбом не стали на волосы, ну. Je n'ai même pas senti, même pas un vent, même pas de la chaleur au niveau des cheveux, absolument rien. Просто как христианин. Mais comme chrétien, comme tout le monde. И я начал посещать церковь. Et j'ai commencé à aller dans une église. Я посещал французскую церковь. C'était une église française. Так как я знал язык. Je parle français, une église francophone. И спустя некоторое времени, après un certain temps, я получил подтверждение, что церковь я буду пастором. J'ai reçu la confirmation que je serai pasteur. Я потом поделился с моим пастором, j'ai partagé cela с моим первым пастором, где я покаялся. Avec mon premier pasteur, là où j'ai donné ma vie au Seigneur. Потом я поделился с моим пастором, который был моим пастором в церкви уже, потому что j'ai partagé avec mon pasteur qui était mon pasteur. Ну понятно, что с моей женой я тоже поделился. Bien sûr que j'ai partagé également avec ma femme. И я получил от них мира, благословения. Et j'ai reçu d'eux la paix et la bénédiction. Есть также один пастор, с которым я делился, это был пастор Сергей Привалов. Et il y a encore un des pasteurs que j'avais partagé, c'était le pasteur Sergei Privalov. Это такой очень хороший пастор. C'est un bon pasteur. Он из Одессы. Il est d'Odessa. И случилось так, что как раз он был здесь. Il s'est fait qu'il était ici. Фактически, если взять именно, он мне рукополагал на пастора. On peut même dire de façon factice, c'est lui qui avait imposé les mains. Потому что он уезжал, наверное, в пятницу, всю эту неделю он был с нами, он уезжал в пятницу, и в воскресенье, он был на собрании в Руслане, не помнишь? Пастор Сергей Привалов, он уезжал. Но до уезда, мы дома собрались, у Руслана это был дома, он рукополагал меня, он знал все, там Шарлиман, все там были, молились, рукополагали меня на пастора. Это не было там ни грома, ни моль, ни простите, пожалуйста, ну такое. Ну. C'est lui qui m'a imposé les mains comme pasteur. C'était à la maison de Ruslan, il n'y avait absolument rien. C'est là-bas à la maison qu'il a pris parce qu'il devait partir le vendredi. И воскресенье уже как церковь мы начали. Et le dimanche, comme église, nous avons maintenant commencé. И вот уже 9 лет как мы есть. Voici déjà 9 ans
que nous sommes dans le ministère. Поэтому те, которые здесь, Voilà pourquoi ceux qui sont ici pour la première fois, первый месяц и так далее, peut-être c'est les premiers mois que vous nous visitez, vous venez ici. Добро пожаловать. Vous êtes les bienvenus. Если какие-то вопросы будут по тому, во что мы верим и так далее, можно это найти на интернете, есть там наши, как сказать, как это называется, основы веры. Si jamais il y a des questions pour lesquelles vous devez savoir en quoi nous croyons, vous pouvez trouver ça sur notre site internet. Напишите слово «Жизнь Монреаль». Vous écrivez «Parole de vie Montréal». И найдете, там есть, там, во что мы верим, там есть. То есть, если вы хотите знать больше. Но так, я здесь, мы можем общаться, нет вопросов. Et vous pouvez connaître de quoi nous croyons, mais je suis là, si jamais il y a des questions, je suis là pour la conversation. Я также рад, что тут есть сестра из Луганска, и с мужем. Мы были не в одной церкви, они были в другой церкви, но je suis très content qu'ici, il y a une sœur et un frère de Lugansk. Ils étaient dans une autre église à Lugansk. Ils sont là, vous soyez bénis. Et sa sœur était dans notre église. Mais elle n'était pas dans notre église. Поэтому то, что я говорю, я не рассказываю сказки и так далее. Всегда есть люди, которые могут... Voilà pourquoi ce que je dis, ce n'est pas des histoires. Il y a des gens qui peuvent confirmer cela. Amen. Amen. Итак. Et voilà. Почему я рассказал? Pourquoi j'ai partagé cela? Потому что в моем сердце Parce que dans mon cœur, есть благодарность Богу. Il y a une reconnaissance envers Dieu. Как Он вел меня. Comment il m'a conduit. Рассказать, как я рассказал сейчас, expliquer comme je viens de le faire, это проще, это несколько минут и все. C'est en quelques minutes, c'est beaucoup plus facile. Но с чем ты сталкиваешься непосредственно, проходя, даже будучи христианином, будучи рядом с пастором, я вам даже говорю, что я там были тяжело такие вещи, будучи пастором здесь, время не хватит. Aller en détail expliquer comment ça a été comme la vie de l'être pasteur ou bien pasteur ici, il n'y aura pas assez de temps pour tout expliquer. Но я хочу сказать следующее. Mais je veux dire, в моем сердце, dans mon cœur, я благодарю Бога. Je remercie Dieu. За то, du fait как я прошел мою христианскую жизнь. Comment j'ai traversé ou bien passé и как я продолжаю прожить мою христианскую жизнь. Comment je continue я avec понимаю ma vie одно. Je comprends une chose. Я пришел на эту землю, я хочу служить Богу. Je veux servir Dieu. Речь не о кафедре. On ne parle pas du cathédrale. Речь не о том, что пастор. On ne parle pas du fait que je suis pasteur. Как, ну, в своей жизни. Dans ma vie, я хочу Богу служить. Je veux servir Dieu. И я говорю Богу спасибо, je dis merci, что Он по своей милости, et que par sa grâce, поныне сохранил мне жизнь. Jusqu'à présent, il a gardé ma vie. Даруешь мне здоровье. Il me donne la santé. Хранит мой дом. Il protège ma maison. Оберегает. Il la protège. И помогает служить. Il m'aide également à servir. Я благодарен Богу. Je remercie Dieu. За тех людей, которые рядом. Pour des gens qui sont à côté de moi. Которые помогают служению Богу. Qui m'aident dans le ministère. Я благодарю каждого. Je remercie Я благодарю за советы церкви. Je remercie pour le conseil de l'église. И за всех тех, которые поныне мы идем вместе. Et pour toutes les personnes que jusqu'à présent nous Да, я marchons не ensemble. ангел. Oui, je suis pas un ange. И я им не стану. Et je ne demeurerai pas un ange. Я христианин, который пытается жить христианской жизнью, тоже меняется, как и вы меняетесь. Je suis un chrétien qui vit la vie chrétienne qui va changer comme vous. Я христианин, который имеет право на ошибку, как и вы имеете право на ошибку. Et je suis un chrétien qui a droit à l'erreur comme vous également vous avez droit à l'erreur. Конечно, ко мне требований больше. Mais bien sûr que nous, il y a beaucoup de responsabilités par rapport à Это moi. приходит вместе с служением. Cela vient ensemble avec le ministère. Amen. Amen. Итак, дорогие, Et bien aimés, за 9 лет я поблагодарил Господа. et je remercie Dieu pour les 9 ans. 9 не вернулись. 9 ne sont pas revenus. Поблагодарить. Pour dire merci. Один вернулся. Il y a un qui est revenu. Один вернулся. Il n'y a que un qui est revenu. И кроме исцеления, à part la guérison, он получил нечто больше. Il a reçu quelque chose de plus. Он получил и спасение вдобавок. Il a reçu en plus et le salut. Amen. Amen. Другие остановились на исцелении. D'autres se sont arrêtés seulement à la guérison. Другие не могли увидеть в Христа. Les autres ne peuvent pas voir en Jésus-Christ что именно Он Бог. Que c'est lui qui est Dieu.
Возможно, они так и пошли к священникам. Возможно. Certainement qui sont partis chez le Я не знаю, потому что мы не знаем дальше, как прошло. Parce que nous ne savons pas qu'est-ce qui s'est passé par la suite. Возможно, по их мышлениям, как евреи, certainement comme les juifs dans leur mentalité. Им сказали пойти показать священникам. Ils leur ont dit allez vous montrer chez le sacrificateur. Возможно, они и пошли к священникам. Certainement qui sont partis. Я не знаю. Je ne sais pas. Но один, mais un d'eux, у которого, извините меня, как сказать, но мышление не было, как сказать, пропитано, религией. Он не смог увидеть, что зачем куда-то пойти, вот великий первосвященник здесь. Et voilà pourquoi un d'eux qui n'avait pas la mentalité, qui était rempli de la religion, il dit pourquoi aller là-bas, il y a un qui est ici, il est venu. Другие, возможно, пошли. Certainement d'autres sont partis. Не потому что они ослушались Христа. Et c'est pas parce qu'ils ont été obéissants à Jésus-Christ. Не потому что они ослушались. C'est pas parce qu'ils n'ont pas été obéissants. Но как раз потому что они сказали пойти, они пошли. Et c'est parce qu'on leur dit d'aller, ils sont partis. Но нужно было увидеть нечто больше. Il fallait voir quelque chose beaucoup plus. Amen. Amen. Иногда et parfois, наша религия, notre religion, иногда, et parfois, как сказать, наше богословие, toutes les connaissances que nous avons sur spirituel, они могут мешать нам принять что-то новое. Peut nous empêcher de recevoir quelque chose de nouveau. Потому что я говорю, я уже так. Parce que je dis que moi c'est déjà comme ça. Je fais comme ça. Мы верим так. Nous croyons comme ça. Нужно пойти к священнику. Il faut aller chez le sacrificateur. А тут перед вами стоит самый священник, который есть. Et devant vous, voilà le grand sacrificateur Jésus-Christ qui est là. Нет, я уже не могу ничего менять. Non, je ne peux rien changer. Я всегда так верил, j'avais cru и так буду верить. Et je continue я à всегда croire так знал, et si je savais comme кто ça, говорит тебе, что ты знал правду? Qui t'a dit que ce que tu savais c'est la И vérité. только так. Et c'est seulement que c'est comme ça. Поэтому повторяю. Voilà pourquoi je répète. Возможно, вы так не слышали никогда. Эти 9. J'ai entendu, c'est 9. Эти 9. C'est 9. Возможно, в первый раз вы такое замечаете. C'est pour la première fois vous Они не ослушались. Ils n'ont pas été, ils n'ont pas désobéi. Потому что мы не знаем, дошли или дошли, мы не знаем. Parce que nous ne savons pas ce qui s'est passé s'ils sont Но partis. один вернулся. Mais un est revenu. Потому что он понял. Parce qu'il a compris. Это Христос. C'est Jésus-Christ. Почему ему было легче? Pourquoi c'était beaucoup plus facile? Ну потому что он иноплеменник. Parce que c'est un Он étranger. иностранец. Ему эти еврейские эти законы, их священников, все, он их вообще не знал. Parce qu'il connaissait pas les lois juives. Поэтому для него pour lui, сказали ему иди показать священнику. On lui a dit va voir le Он идет по дороге. Il va, смотрит, il regarde, я здоров. Et il est en santé. Что делать? Qu'est-ce qu'il faut faire? Пойти поблагодарить. Et je repars А кому благодарить? Qui remercie? Кто мне сказал? Et celui qui И m'a dit все. d'aller là-bas. Поэтому иногда Voilà pourquoi parfois наш багаж notre bagage духовный, который уже есть, spirituel que nous avions может мешать нам принять нечто новое. peut nous empêcher de recevoir quelque chose Я de не говорю, nouveau. что мы знаем плохо, я это Je не ne veux pas говорю. dire que ce que nous connaissons c'est Но mauvais. Бог может дать что-то больше. Dieu peut donner quelque chose de Поэтому plus. нужно быть внимательным и открытым. Il faut être attentif et ouvert. Будь как Бог ведет. Sois comme Dieu te Как Бог conduit. ведет. Comment Dieu Будь te conduit. открыт. Nous sommes Будь ouverts. открыт. Sois ouvert. Amen. Amen. Итак, Et voilà, иноплеменник. un étranger. Он вернулся и поблагодарил. Il est revenu et puis il a remercié. Как насчет тебя? Comment par rapport à toi? Благодаришь ли ты Бога за то, что Он совершил в твоей жизни? Est-ce que tu remercies Dieu de ce qu'il a accompli dans ta vie? Возвращаешься ли ты к Нему? Est-ce que tu retournes à Dieu? Чтобы говорить спасибо тебе, Pour lui Иисус, dire merci Jésus за спасение, pour le salut, за жизнь. pour la vie. Благодаришь ли ты за то, что ты имеешь? Est-ce que tu remercies Dieu pour ce que tu as? Или ты только мучаешься и постоянно ропчешь за то, чего ты не имеешь? Ou bien tu murmures seulement de ce que tu n'en as pas? Этот иноплеменник вернулся, он поблагодарил за то исцеление, которое он получил. Я не уверен, что у него был дом, у него была машина, я не знаю, но по крайней мере за то, что он получил, он за это поблагодарил. Et cet étranger est revenu, il a dit merci pour la santé qu'il a eue. Parce que je ne sais pas s'il avait une maison, une voiture, je ne sais pas. Mais il a remercié pour ce qu'il avait reçu. Поэтому, драгоценные, Voilà pourquoi, bien aimé, давайте будем благодарными людьми. soyons des personnes qui sont Сегодня день reconnaissantes. благодарения. Aujourd'hui, c'est le jour de l'action de grâce. И как христиане, Comme мы не chrétiens, должны ждать день благодарения, чтобы благодарить Бога. nous ne devons pas attendre le jour de l'action de grâce pour remercier Dieu. Нам нужно Бога благодарить каждый день. Nous devons remercier Dieu chaque jour. Как говорят, каждый Божий день. Comme on dit, chaque jour de Dieu.
Благодарить Бога. Remercier Dieu. Вообще благодарность должна быть стилем нашей жизни. Voilà pourquoi les remerciements doivent être un style de Поэтому, notre vie. драгоценные, Voilà pourquoi, bien-aimés, дорогие друзья, bien-aimés les братья и amis, сестры, frères et sœurs, пусть que этот вопрос cette question никогда не будет обращен к тебе. ne soit pas vers toi. Где же ты? Когда Иисус спрашивает, где же девять? Иисус не спрашивает, а Que где cette ты? question ne soit pas adressée à toi si Jésus te pose, tu es où? Où sont les nôtres? Неужели у тебя не за что Бога благодарит? Est-ce que tu n'as rien pour remercier Dieu? Просто у тебя не за что Бога благодарит, вообще не за что. Tu n'as absolument rien de quoi remercier Dieu? Я в это, мне с трудом верится, что такое быть может. Et c'est avec difficulté que je peux croire que comme ça peut arriver. Давайте будем людьми благодарными. Soyons des gens qui sont reconnaissants. Ты сегодня встал. Et tu es mis debout aujourd'hui. Ты даже смог сюда прийти. Tu as pu même te déplacer jusqu'ici. Tu comprends? Возможно, ты онлайн смотришь. Peut-être tu regardes en ligne. Минимум. Le minimum. У тебя есть зрение, чтобы посмотреть то, что сейчас ты смотришь. Et tu as la vue pour voir ce que tu as vu. Минимум. Minimum. У тебя есть слух, чтобы слышать эту проповедь. Tu as l'oreille pour entendre cette prédication. Есть за что благодарить. Il y a de quoi dire merci à Dieu. Есть за что Il y a благодарить. de quoi dire merci. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Библия говорит, за все благодарите. La Bible déclare nous devons remercier Dieu pour tout. Библия говорит, что на все соглашаетесь, не в этом речь идет. La Bible ne dit pas que nous devons être en accord avec tout. Нет, нет, нет. Non, on ne parle pas de ça. Поймите, нюансы разные. Il y a une différence dans ces mots-là. Но если что-то уже есть, как есть, Et s'il y a quelque chose qui a déjà, Господи, наверное, ты знаешь, но у тебя есть выход. Вот Seigneur, что tu значит sais, благодарить. mais toi, tu connais, tu as la sortie. Voilà pourquoi je te remercie. Мне очень понравилось. J'ai beaucoup aimé. Когда наша сестра Юля говорила в начале, Quand notre sœur Yulia a dit что au début, вспомни 5 вещей. il Просто faut se поблагодарить Бога за rappeler какие-то de 5 5 вещей. choses pour remercier Dieu. Я уверен, что некоторые из нас мы нашли больше, чем 5. Je suis convaincu que chacun de nous a reçu peut-être plus de 5 choses. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Дорогие, Bien-aimé, Бог любит тебя. Dieu t'aime. Поэтому не фокусируй свое внимание на то, чего у тебя нету. Voilà pourquoi ne mets pas ton focus sur ce que tu n'en as pas. Это враг хочет, чтобы ты только на это фокусировался. C'est l'ennemi qui veut que tu te focalises là-bas. Чтобы все мысли только вокруг этого. Et que tout ce que tu as dans la tête, ça soit seulement И autour таким de ça. образом ты не видишь действие Бога в твоей жизни. Et de cette façon, tu ne vois pas l'action, l'œuvre de Dieu dans ta vie. Есть люди, которые, возможно, молятся, чтобы иметь твои проблемы сейчас, которые Il y a имеешь. des gens qui prient pour avoir des problèmes que toi tu en as aujourd'hui. Вы поймите, это образно говоря. Vous comprenez, c'est juste à То, l'image. что думаешь, что сейчас я тут в Канаде, тут такие проблемы у меня. Moi, je suis au Canada, j'ai des tels problèmes. Есть кто-то, который мечтает попасть сюда. Il y a des gens qui rêvent de venir ici. Понимаете? То есть иногда Parfois, я не говорю, что мы были таким, Господи, ну, мне я такой бедный, я такой нищий, ну, пусть будет, что будет. Я не говорю это, я не говорю такой фатализм, я это не говорю. je ne parle pas du fatalisme d'être dit Seigneur que Я ça говорю arrive comme здраво, ça. чтобы мы понимали, Je dis pour que nous soyons des что gens qui sont благодарение habitués, притягивает еще больше чудес. le remerciement à Dieu attire plus de miracles. Человек пришел поблагодарить за исцеление, он получил сверху спасение. La personne qui est revenue pour dire merci pour la guérison, il a reçu en plus de cela le salut. Amen. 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 Поэтому будь благодарным человеком. Voilà pourquoi sois une personne reconnaissante. Аллилуйя. Alléluia. И давайте немножко просто помолимся. Nous allons prier. Господь Иисус, мы благодарим Seigneur Тебя Jésus-Christ, nous te remercions за Твое Слово, pour ta parole, за этот праздник жатвы. pour cette fête de l'action de grâce. Но также, Боже, за 9 лет церкви. Seigneur, nous te remercions également pour 9 ans de notre Église. Ты Бог, которому все возможно. Tu es Dieu pour lequel tout est possible. Мы благодарим Тебя как церковь Nous te remercions comme Église за то, что рука Твоя всегда была над нами. parce que ta main a toujours été sur nous. Ты не оставлял нас. Tu ne nous as jamais laissés. Проходили различные периоды. Il y avait différentes périodes.
Ты всегда оставался верным. Tu demeurais toujours fidèle. Ты всегда оставался верным. Tu as toujours été fidèle. Даже, Боже, когда я паниковал, même quand j'étais en train de paniquer, я не знал, как быть, что дальше. Je ne savais pas qu'est-ce qu'il faut faire par la suite. Ты приходил, tu venais, просто говорил мне, успокойся. Calme-toi. И я видел, как ты действовал. Et j'ai vu comment tu as agi. Благодарю за 9 лет, Господь, je te remercie pour 9 ans, Seigneur. Боже, мы входим в 10-й год. Seigneur, nous rentrons dans la 10e année. Господь Бог, Seigneur Dieu, как этот иноплеменник, который пришел, поблагодарил, comme cet étranger qui est revenu pour dire merci, он получил нечто больше. Il a reçu quelque chose de plus. Точно как и мы, Господь. De la même façon que nous, Seigneur. Мы благодарим Тебя сегодня. Nous te remercions aujourd'hui pour 9 ans. И, Господь, я верю, et Seigneur, je crois, что в этом году que dans cette année, у Тебя есть нечто больше для нашей церкви. quelque chose de plus que pour notre église. Господь, Ты приготовил нечто потрясающее для нашей церкви. Seigneur, tu as préparé quelque chose de merveilleux pour notre église. Говоря о нашей церкви, Ты говоришь, это Ты приготовил прекрасно для людей, которые составляют эту церковь. Parlons de l'église, tu dis que tu as préparé de merveilleux pour des personnes qui sont membres de l'église. каждого человека. Je bénis chaque personne. Боже, я благословляю каждого. Seigneur, je bénis chaque personne. Я говорю спасибо за их верность. Merci pour leur fidélité. Благодарю за советы церкви. Nous te remercions pour le conseil de l'église. Благодарю за тех, которые верны во всем. Je te remercie pour ceux qui sont fidèles en tout. И духовно, et spirituellement, и в материальном плане. Et dans le plan matériel. Господь Бог, Seigneur Dieu, спасибо тебе. Merci à toi. Что ты печешься о своей церкви. Et que tu t'occupes de ton église. Во все времена, Господь. Dans tous les temps. Всегда. Il y a toujours. Ты приходил навстречу, навстречу. Tu es toujours venu à notre rencontre. Потому что это твоя церковь, Parce que c'est ton église, Jésus. Господь, веди нас в этот 9-й год. Seigneur, conduis-nous dans cette nouvelle année, la 10e. Веди меня, Господи Боже, как пастора церкви. Seigneur, conduis-moi comme le pasteur de l'église. Давай мне мудрость, Господь. Donne-moi la sagesse. Боже, давай мне просто менять в своем сердце. Seigneur, de me donner de changer dans mon cœur. Боже, давай мне быть, Боже, быть мягким, там, где я должен быть мягким, но, Боже, быть радикальным, твердым, там, где я должен быть твердым. D'être ouvert là où il faut être ouvert, mais d'être radical et être fort là où il faut l'être. Господь Бог, Seigneur Dieu, я прошу Твое водительство. Je demande ta conduite. Я прошу Твое водительство, Господи Боже. Je demande ta conduite, Seigneur. Я прошу Твое водительство. Je demande ta conduite. Спасибо Тебе. Merci. Народ Твой здесь собран. Le peuple de Dieu est réuni ici. В этот день. En ce jour. Кроме празднования дня рождения церкви. À part la fête de l'anniversaire de l'église. Мы хотим также, Боже, Тебе принеси наши дары. Nous voulons te apporter également nos dons. То, что наши руки приготовили для Тебя. Ce que nos mains ont préparé pour toi. Это не хватит, чтобы на самом деле отблагодарить за все. Cela ne sera pas suffisant pour remercier pour tout. Потому что то, что ты совершил в нашей жизни, невозможно оценить материальными вещами, материальными или финансами. Parce que ce que tu as accompli dans notre vie, il n'est pas possible de le chiffrer avec les choses matérielles. Но Господь Бог, то, что у нас сегодня есть. Mais Seigneur, ce que nous avions aujourd'hui. То, что мы приготовили для Тебя. Ce que nous avons préparé. То, что мы принесли сегодня, Господь. Ce que nous avons apporté aujourd'hui. Это выражение нашей любви и признания. C'est l'expression de notre amour et notre reconnaissance. Мы этим говорим Тебе. Et en cela nous te disons. Все мы получаем от Тебя. Nous recevons tout de toi. Как еврейский народ. Comme le peuple juif. Библия говорит, что они приносили перед Тобою. И они благодарили за урожай, который они получили. Они благодарили за то, что Ты хранил, оберегал их весь прошедший год. Ils t'ont remercié pour la récolte qu'ils avaient reçue parce que tu avais protégé pour toute l'année qui venait de passer. Мы также сегодня, Господь, nous également, мы приготовили nous avons préparé что-то для себя. Quelque chose pour toi. Да, Господь. Oui, Seigneur. Мы приготовили это. Nous avons préparé cela. Мало ли это, много ли это, Господь? Que ça soit peu ou que ça soit beaucoup. Ты знаешь об этом. Tu sais cela. Господь Бог, Seigneur Dieu, народ Твой, ton peuple, будет жертвовать Тебе. Va s'aimer. Мы принесем Тебе эти дары. Nous allons t'apporter ces dons. Эти десятины. Ces dîmes. Эти приношения. Ces offrandes. Эти специальные пожертвования. Ces offrandes spéciaux. которые мы приготовили для Тебя. Que nous avons préparé pour toi.
Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аллилуйя. Alléluia. И, дорогие братья и сестры, я просто хочу сказать, что сейчас это у нас время для приношения пожертвований. J'aimerais dire c'est le temps des aumônes, des offrandes et des. Если вы не успели, si nous étions, вы можете сделать в другой раз. Это ваше сердце и Бог. On peut le faire la prochaine fois, c'est votre cœur et avec Dieu. Но я хочу сказать следующее. J'aimerais dire ce qui suit. Мы это делаем. Nous le faisons. Просто в знак благодарения Богу. En signe de remerciement. Если у тебя ничего нету, si tu n'as rien, не чувствуй осуждения. Ne te juge pas, ne sens pas. Будь свободным. У тебя всегда будет возможность благодарить Бога. Tu auras toujours la possibilité de remercier Dieu. Мы в нашей церкви мы имеем два. Тут у нас есть зеленые. Это здесь это для Украины. Мы жертвуем, чтобы поддержать. Dans notre église, et ça c'est pour l'Ukraine. Это для церкви. Et ça c'est pour l'église. Аллилуйя. Аллилуйя. Господь, мы благодарим за эти финансы. Seigneur, nous te remercions. Вы также можете это сделать через интеракт, через онлайн. Aussi au travers d'Interact en ligne. Если вы хотите знать, как это делается, si vous voulez savoir comment le в faire, конце собрания, à la fin du можете подойти к Юле, vous pouvez venir chez Yulia, или к Константину, они вам расскажут, как это chez le делается. frère Constantine, ils vont vous dire comment le faire. Вы можете онлайн прямо перечислить. Vous pouvez envoyer en ligne. Давайте поблагодарим Господа. Et nous allons remercier le Seigneur. За эти финансы. Pour ses finances. Аллилуйя. Аллилуйя. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Благодарим Тебя за эти даяния. Nous te remercions pour ces dons. Благодарим, Господь, за эти приношения. Nous te remercions pour ces aumônes et ces offrandes. Благодарим за эти приношения, Господь. Nous te remercions pour ces aumônes et ces offrandes. Благодарим за эти приношения. Nous te remercions pour ces aumônes. Благодарю за сердце каждого. Nous te remercions pour le cœur de tous за et то, что chacun. народ Твой, он расположен давать Тебе. Du fait que ton peuple est libre. Твой народ открыт для того, чтобы давать для Твоего царства. Ton peuple est ouvert pour donner pour ton royaume. Господь, мы величаем Твое имя. Seigneur, nous élevons. Мы говорим спасибо. Nous te disons merci. Мы благословим, Боже, те, которые имели возможность давать сегодня. De donner aujourd'hui. Те, которые давать позже. Ceux qui vont Или donner те, après. которые не смогли дать. Et ceux qui ont pu Господь donner. Бог, ибо Ты есть Бог, который даешь семя сеющему. Parce que tu es Dieu qui donne la sémence au semeur. Поэтому я молюсь. Voilà pourquoi je я prie. прошу, Господь, Je te demande, чтобы Ты Seigneur, давал Твоему народу семена. que tu donnes Чтобы Ты давал la семена sémence, Твоему народу. que tu donnes la Боже, terre, чтобы Ты давал семена Твоему que народу. tu donnes la sémence à Боже, ton чтобы peuple, Ты давал семена Твоему народу. que tu donnes la Чтобы sémence Ты à давал ton peuple, семена Твоему народу. tu donnes la sémence Ибо à Ты ton даешь peuple, семя сеющему. et que tu donnes la sémence à celui Значит, qui тот, sème. кто сеет, Celui qui Ты sème, видишь его расположение сердца, Ты ему еще даешь семена. tu vois son cœur et tu lui donnes encore У la кого sémence. нету, Господь, мы молимся. Nous disons, Что nous Ты prions Бог благословляющий. que tu es le Dieu Ты qui мог bénit. благословить. Tu peux bénir. Чтобы народ Твой Que ton peuple не имел нужды. ne puisse Я pas avoir les молюсь, besoins. я прошу прямо сейчас, Je demande maintenant чтобы même эти семена сегодня, que ces sémences, через это, Господь, au travers de двери cela, открывались. que les gens soient Чтобы, ouverts. чтобы это была точкой контакта с Que Твоим ça soit чудом. un point de Чтобы contact. сегодняшнее пожертвование, Que ça это soit- было точкой контакта. Que cette Точкой aumône, ce soit контакта для un чуда. point de contact. Я высвобождаю это во имя Иисуса. déclare cela au Я nom de молюсь об Jésus. этом во имя Иисуса. Je prie cela au nom de Точкой Jésus. контакта. J'ai un point Пусть de небеса contact. открываются. Que les Пусть cieux, возможности que открываются. les possibilités Господи Боже, Seigneur пусть Dieu, небеса открываются. que le ciel Пусть soit ouvert. возможности Que открываются. les possibilités Для soient народа ouvertes. Твоего, Pour ton для peuple. Твоих детей. Chez tes О, enfants. Господь Бог, спасибо Тебе. Oh, merci Seigneur. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, И, Seigneur. Боже, мы молимся за особенную молитву за Seigneur, Украину. nous prions pour l'Ukraine, За те, которые здесь находятся, Боже. pour ceux qui sont ici. Господь Бог, мы просим, Seigneur, nous te чтобы demandons они имели особенное благоволение. et qu'ils puissent avoir une grâce particulière. Особенное благоволение Une grâce в Твоих particulière глазах dans les yeux и в глазах людей, с которыми они et встречаются. aux yeux de tous Чтобы les gens qui vont двери им rencontrer. открывались. Que les portes soient Чтобы ouvertes. люди были готовы им помочь. Si les gens soient Чтобы были ouverts были à готовы aider. открываться Господь для Si них. les gens soient prêts à Давай aider. им то, что они могут дать. De donner ce Во qu'ils peuvent имя donner. Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Отец Бог, Père, чтобы на самом Et деле en réalité, они просто были благословены. soient bénis. Чтобы они были благословены Тобою. soient bénis par И не toi. только Тобою, Pas juste но par чтобы Ты toi. употреблял людей, через которые они будут получать эти Et que tu благословения. utilises les gens au travers duquel ils vont Господь recevoir Бог, des bénédictions. на Seigneur Dieu, уровень правительства, Au когда они niveau оформляют, du Господь Боже, документы, quand разные ils font вещи, des documents Господь, chaque fois, чтобы было благоволение Твое. et qu'il y a ta grâce, Боже, чтобы было благоволение Твое. qu'il y a ta grâce, Боже, чтобы было благоволение Твое. qu'il y a ta grâce, Боже, чтобы было благоволение Твое. qu'il y a ta grâce. Во имя Иисуса Au Христа.
Христа. Отец, спасибо Тебе. Благословляем всю нашу церковь. И мы говорим, слава Тебе, Господь, то, что мы одна семья. Мы одна семья. Мы дети Божьи. Без различия. Мы дети Божьи. И мы благодарим Тебя, Господь Бог, что мы во Христе Иисусе стали одним народом, Божьим народом, святым народом, оправданным народом, благословенным народом. Аллилуйя! Аллилуйя, Господь! Спасибо Тебе, Господь Бог! О, прославляем имя Твое, Иисус! Прославляем Тебя, Иисус! Nous te glorifions, Jésus. Прославляем Тебя, Господь! Nous te glorifions, Seigneur. Аллилуйя! Alléluia. Аллилуйя! Alléluia. Спасибо Тебе, Господь! Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Дорогие, я хочу дать объявление. Bien-aimé, je veux faire une annonce. Следующее воскресенье у нас будет богослужение здесь в 11 часов. Le dimanche prochain, nous allons avoir le culte à 11h. Я приглашаю всех вас. Je vous invite, vous tous. Добро пожаловать. Soyez les bienvenus. Если у вас будут какие-то вопросы, s'il y a des questions, vous pouvez venir me voir. Par rapport à l'église, nous allons continuer ici. Je suis ici. Le vendredi, nous allons avoir un culte de prière. De 19h à 20h. Une heure de prière. Vous êtes les bienvenus. Nous allons prier ensemble. Nous pouvons prier ensemble. Beaucoup peut être fait par la prière d'un juste. Mais si nous sommes nombreux, Amen. Amen. Que le Seigneur nous bénisse. Да, пастор, не уходи, пожалуйста. Прославление, если приготовили песню, пожалуйста, можете спеть. Мы с пастором здесь постоим. Et nous allons demeurer encore avec le pasteur ici. Да. Слава Богу. Gloire à Dieu. Бог великий, чудный. Amen. Амен, амен. Воду в вино превратил, слепые глаза ты открыл. Нет таких, Бог, нет как ты. Ты нас из праха поднял, свет твой во тьме воссиял. Нет таких, Бог, нет как ты. Наш Бог великий, Он всемогущий, Бог, ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Ты нас из праха поднял, свет твой во тьме воссиял. Нет таких, Бог, нет как ты. Наш Бог великий, скажи. Наш Бог великий, Он всемогущий, Бог, ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, Он всемогущий, Бог, ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. И если Бог с нами, кто против нас восстанет? И если Бог с нами, кто может против быть? И если Бог с нами, кто против нас восстанет? И если Бог с нами,
восстанет. И если Бог с нами, то может против быть. И если Бог с нами, то против нас восстанет. И если Бог с нами, то может против быть. Кто может против быть? Наш Бог великий, Он всемогущий. Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Наш Бог великий, Он всемогущий. Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Совет церкви, можно вперед, пожалуйста, выходите. Совет церкви. Сегодня 9 лет нашей церкви, да? Aujourd'hui, c'est 9 ans notre église. Я буду говорить очень коротко. Je vais parler de façon brève. Чтоб мы все уставшие, я понимаю это. Je comprends que nous sommes tous fatigués. Я знаю, когда мы начинали с пастором церковь. Je sais que quand nous avons commencé cette église. И знаете, что я вам скажу? Je vais vous dire une chose. Я с ним почти каждый день по несколько часов говорил. Et je parlais avec lui pendant beaucoup d'heures. И я с ним всегда был. J'étais toujours avec lui, nous nous rencontrons. Но один раз он мне сказал: Руслан, когда будет церковь расти, un jour, il m'a dit quand l'église va grandir, у нас не будут такие уже отношения. Nous n'allons pas avoir ce genre de relation encore. И второе, что Et une deuxième, в течение вот этих 9 лет pendant ces 9 ans, я видел нашего пастора радостным. J'ai vu notre pasteur dans la joie. Я видел его и со слезами. Et je l'ai vu également avec les larmes. Потому что Parce que он проходил всякое. Parce qu'il a passé, traversé toutes les circonstances. Были моменты очень веселыми. Il y avait des moments de joie. Но и были моменты, il y avait des moments, которые надо пройти только со слезами. Il fallait passer juste avec les larmes. И также, когда ему было очень плохо, et quand c'était difficile pour lui, он обращался il se retournait к своим наставникам. Au travers à son père spirituel. Это значит, что он обращался к другим пастырям. Ça veut dire qu'il se retournait vers d'autres pasteurs pour demander de l'aide. Но с того момента, как я встретил пастора Приска на улице, ce moment que j'ai rencontré le pasteur Prisk dans la rue, которому я евангелизировал, que j'ai évangélisé, я ему говорил о Боге, je lui parlais de Dieu, он молча меня слушал. Et lui, il m'écoutait. В конце он сказал: à la fin, il m'a dit, я верующий. Je suis un chrétien. И можешь говорить по-русски. Tu peux parler en russe. Говорю, ой, извините. Excuse-moi, excuse-moi. Вот так мы встретились на улице. C'est comme ça qu'on s'est rencontrés avec lui dans la rue. И что хочу сказать? Et qu'est-ce que je veux dire? Я очень люблю своего пастора. J'aime beaucoup mon pasteur. Мы с ним, avec lui, как одна семья. Comme une seule famille. Мы очень родные. Nous sommes très лично для меня, он для меня как старший брат. Personnellement, pour moi, c'est comme un grand frère. Как близкий друг. Comme un ami proche. Как мой духовный отец. Comme mon père spirituel. Мой наставник. Et comme mon père spirituel également. Его дела, ses œuvres, то, что он уделял для меня, et ce qu'il a fait pour moi, и очень много изменило в моем доме, в моей семье. C'est ce qui a changé beaucoup dans ma famille. Благодаря моему пастору. À cause de mon pasteur. Пастор, мы хотим просто сказать тебе, nous voulons te dire, большое спасибо за твой труд. Pour ton travail. Когда надо молиться, quand il faut prier, ты здесь. Tu es ici. Когда кому-то нужны финансы, quand il y a quelqu'un qui a besoin de finances, ты также здесь с нами. Tu es toujours ici avec nous. Когда с кем-то надо радоваться, et quand il faut être dans la joie avec quelqu'un, ты также здесь с Tu нами. es également avec nous. Мы как совет, comme conseil de l'église, я говорю это искренне, je dis cela de façon honnête, тебя любим, nous t'aimons, мы тебя уважаем, nous te respectons, и мы тебя ценим. et nous te valorisons. Pasteur, это мы от церкви. Et ça, c'est de la part de l'église. Que le Seigneur vous bénisse. Это, пожалуйста.
Il y a encore Costa qui est membre du conseil de l'église. И что хочу сказать? Qu'est-ce que je veux dire? Будем молиться сейчас, пожалуйста. Nous allons prier maintenant. Потому что Parce que если церковь должна дальше идти, si l'église veut avancer, мы должны молиться за нашего nous пастыря. devons prier pour notre pasteur. Именно благодаря наших молитв Et c'est au travers de nos prières он будет держаться. qu'il va tenir. Бог его держать. Dieu va continuer à le tenir. Бог будет вести его. Dieu va le conduire. Он будет получать от Бога Il мудрость. va recevoir la Amen. sagesse de la part de Dieu. Amen. Аминь. Закрываем глаза, пожалуйста. Будем Fermez молиться. les yeux, nous allons prier pour le pasteur. Аллилуйя, Господь. Мы славим Тебя, Nous Иисус. t'adorons, Jésus. Мы превозносим Тебя, Иисус. Nous t'élevons, Jésus. Мы сейчас пред Тобой стоим, Nous sommes Господь. devant toi maintenant, Seigneur. Мы сейчас будем просить Тебя за нашего Nous пастыря. allons te demander maintenant pour notre pasteur. Мы благодарны за его труд. Nous te remercions pour son œuvre. Господь, были ночи, когда он не спал. Seigneur, il y a des nuits qu'il n'a pas dormi. Были ночи, когда он молился за нас. Il y a des nuits là quand il a prié pour nous. Я прошу Тебя, Иисус, Et je te demande, Jésus, питай его дух fais qu'il soit nourri de ton esprit. Твоим духом, De Господь. ton esprit, Seigneur. Дай ему мудрость Твою, Donne-lui ta Господь. sagesse, Seigneur. Благослови его и поддержи его, Господь. Bénis-le et soutiens-le, Seigneur. Веди его, Господь. Conduis-lui, Seigneur. Прошу Тебя, Je Иисус, te demande, Jésus, укрепляй его колено, Господь, в вере, fortifie Иисус. ses genoux et sa foi. Укрепляй его в ноги, Господь, в Fortifie Слове. ses pieds, sa parole. Господь Иисус, Seigneur Jésus, мы просим Тебя, nous te demandons, обними его со embrasse-le всех сторон, de tous les côtés, сверху вниз, du haut en bas, слева справа, de la gauche à droite. Господь, спереди и сзади. Seigneur, devant et arrière. Благослови его, Bénis-le, Seigneur. защити его. Protège-le. Мы провозглашаем Nous déclarons Твою защиту ta protection на нашего sur пастыря. notre pasteur. Мы Nous провозглашаем déclarons Твою власть ton pouvoir над нашим sur пастырем, notre pasteur, над его домом, sur sa maison, на его семью, sur sa Господь. famille, Seigneur. Благослови также Bénis également его семью, sa famille. защити его, Protège-la. благослови его, Господь, Bénis-le, Seigneur. финансово, De façon чтобы он не financière. думал об этом, Qui ne pense pas à cela. просто чтобы он был в Твоем Слове, Qu'il soit Господь. seulement dans ta parole. Благослови его. Bénis-le. Я знаю, Je Господь, sais, Seigneur, когда Ты будешь его наполнять больше и больше, quand tu vas le remplir de plus en он plus, может это все нам il передавать. peut nous le transmettre. Когда Ты будешь благословлять больше и Quand больше, tu vas bénir plus et plus, когда Ты будешь пропитать его больше и et больше, quand tu vas lui donner de это plus будет en plus, отражаться на нас, et cela Господь. va être sur nous, Seigneur. Благослови его, Иисус, Bénis Jésus больше и de больше, plus en plus. чтобы он всегда, Господь, Qu'il soit toujours, стоял demeure, в вере demeure И- toujours, и проявлял Твою славу, et qui révèle ta gloire, Твою силу, ta puissance, Твою власть. ton pouvoir. Аллилуйя, Иисус. Alléluia, Jésus. Чтобы из него, Господь, исходила Et que de lui puisse сила sortir Твоя, Господь, puissance, на всю Seigneur, церковь. dans toute Из l'église. него исходило помазание, De lui qui Господь, puisse être на нас, l'onction sur на nous, всю церковь. sur toute l'église. Чтобы исходила из него, Господь, Que de lui puisse sortir власть le pouvoir на нас sur nous и на церковь. et dans toute l'église. Господь Иисус, Seigneur Jésus, прославься sois glorifié через него, au travers de lui, через его жизнь, au travers de sa vie, через его au семью. travers de sa И famille. Ты будь прославлен, Царь Et Великий. que le grand roi soit Будь glorifié, превознесен, soit Царь. élevé le roi, Будь возвеличен, soit Царь. élevé. Слава Gloire, Отцу Père, и Сыну et Fils и Святому Духу. et Saint-Esprit. Аминь. Amen. Alléluia. Слава Богу.